Друзья, сегодня мы посвятим это видео тому, как легко и просто ухаживать за камином. С вами Андрей Норкин. Подписывайтесь на наш канал, пишите вопросы в комментариях, и я обязательно на них отвечу. Как убрать золу? Самый простой способ — это механический. Берем специальную лопатку, сгребаем. И выбрасываем. Но, как вы видите, это достаточно пыльный процесс. Второй способ — это пылесос. Я купил себе специальный пылесос для уборки золы. Но я считаю, что он не очень эффективен. Лучше использовать строительный пылесос с мешком для сбора мусора. Как помыть стекло? Смотрите, как просто это сделать. Это обычная ферри и губка. Смачиваем. И спустя пару минут, практически без усилий, всю гарь мы отмоем. Ну вот, осталось вытереть влажной тряпкой. И насухо вытереть туалетной бумагой, как обычное стекло. Готово. Если все-таки у вас довольно-таки сильное загрязнение стекла, то моя рекомендация — использовать можно еще вот такую достаточно жесткую губку. Не бойтесь, стекло вы не поцарапаете. Оно закаленное. Чтобы его поцарапать, надо приложить очень много усилий. Друзья, чтобы камин приходилось меньше чистить, я не рекомендую использовать березовые дрова и хвойных пород. В березе содержится очень много дегтя, который коптит. В хвойных породах это же осуществляет смола. Моя рекомендация — использовать лиственные породы деревьев. Например, липа, ольха, осина. И желательно без коры. Более того, данная древесина будет очищать ваш камин от гари и запаха. Для хранения дров для камина я рекомендую воспользоваться такой поленницей. Она должна находиться, например, в гараже, рядом с входом в дом. Дрова будут всегда сухие и теплые. Если вы разместите эту поленницу на улице, то зимой навряд ли вам захочется лишний раз ходить за дровами. Друзья, надеюсь, мое видео было вам полезным. Если оно вам понравилось, ставьте лайк, а также перешлите его тем, кому оно может быть полезным. Приятного отдыха!